Зубабу. Эй, тебе туда нельзя. Что ты делаешь? О, попробуй угадай. Ты вор? Нет, я всего лишь бедный странник, заблудившийся в ночи. Надо же! А что это такое? О, какой милый домик! Интересно, кто в нем живет? Как это кто? Курочки! Что это ты все время вертишься у курятника? А я просто смотрел, насколько он прочный. Как думаешь, милые курочки пустят меня переночевать в свой прекрасный домик? Вряд ли. С такими острыми ушами и мордочкой они могут принять тебя за волка. Но у волка нет такого роскошного хвоста. Все равно ты похож на волка. А так? О, ты рыжий! Да, а голос у меня нежный и успокаивающий. Впустите меня, сладкие курочки. Постой, у тебя острые уши и мордочка, длинный пушистый хвост, рыжий мех и хитрющие глазки. Я знаю, кто ты. Ты лис. Правильно. И как ты догадалась? Наконец-то этот день настал. Чему ты так радуешься? Попробуй, угадай. Ты выходишь замуж? Нет. Я сейчас не могу объяснить. Мне нужно приготовиться. Ну, как тебе? Забавно. Что? О, боже. Погоди. Вот так. Все, мой выход. Ах, я слишком волнуюсь. Кажется, я теряю сознание. Неудивительно, ты же ничего не ел. У тебя даже нет рта. Конечно, есть. У меня рот особенный, как соломинка. Специально, чтобы сосать нектар. Тебе уже лучше? Да. Теперь мы можем начинать. Начинать что? Увидишь, как только я попаду на свет. Слышишь? Это звук моего сердца. Получилось. Теперь я звезда. Подожди. У тебя 6 ножек, крылья, усики, рот, трубочка, и ты хорошо поешь. Я знаю, кто ты. Ты цикада. Правильно. И как ты догадалась? Оу! Ого! Привет! Ты где? Попробуй угадай. Прячешься за деревом? А вот и нет. Я здесь, глубоко под водой. Слушай, а почему ты не аплодируешь? Обычно, когда я выпрыгиваю, все начинают хлопать и кричать. Я вообще-то звезда. Люди приезжают издалека, чтобы увидеть мое выступление. Ух ты! Смотри, я выхожу на сцену и приветствую публику взмахом хвоста. Как здорово! А потом идет серия прыжков. Как в цирке? Давай, прыгай! О, нет, я застрял. Это кольцо для дельфинов. Знаешь, что по-настоящему круто? Это мой супер-всплеск! Эй, я вся мокрая! А еще смотри, у меня скользкая кожа. Подожди, у тебя хвост, плавники, зубы и гладкая черно-белая кожа. Я знаю, кто ты. Ты касатка. Правильно. И как ты догадалась? Почему ты проснулся так рано? Попробуй угадай.
чтобы посмотреть на звезды? У меня есть дела поважнее. Это слишком высоко. Отлично, я пришел первым. Пришел? Куда пришел? На забор, куда же еще? Я всегда оказываюсь здесь первым. С утра я задиристый. Неужели? Удар с разворота, взмах когтями и выпад клювом. Потише, сюда идут мои подружки. Твои подружки? Ага, прикинь, они от меня без ума. Как увидят, у них сразу крыша едет. Даже перья из хвоста выдергивают. Смотри, какая у меня упругая грудь. Ого! А гребешок? Ты только глянь. А ты певец? Да, я звезда. Ты наверняка слышала мой новый хит. Даже солнце поднимается, чтобы послушать меня. Погоди, у тебя две лапы, два крыла, клюв, гребешок и красивый хвост. Я знаю, кто ты. Ты петух. Правильно. И как ты догадалась? Take that. And that. Получи. Эй, что это за игра? Попробуй угадай. Пни фрукт бол? Да, обожаю делать пакости. Какие именно пакости? Ну, например, я люблю прыгать повсюду. Но это вовсе не пакость. Что? Конечно, пакость. Еще я люблю пугать бабочек. А еще мама мне не разрешает, но я обожаю делать трюки. А ты не боишься упасть? А? Нет. У меня супер цепкие руки. А еще... Я люблю чесаться. И где бы я ни был, я веду себя очень шумно. Кстати, еще я люблю болтаться на своем хвосте. О, нет! Это было близко. Да, нужно еще потренироваться. Подожди-ка, у тебя короткие ноги и сильные руки, круглые уши и длинный хвост. Я знаю, кто ты. Ты обезьянка. Правильно. И как ты догадалась? А с дороги! Эй, ты чего толкаешься? Попробуй угадай. Ты машинка из аттракционов. Нет. Я тороплюсь на обед. Ой, тебе что, нехорошо? Нет, нет. Просто я очень быстро ем, а потом меня мучают газы. Ха, извините. Мне гораздо лучше. У тебя нет ничего поесть? Я опять голоден. Хочешь леденец? А как насчет морковки? Фу, нет. Я ем только мясо. Мясо очень полезно для пловцов. Как ты это съешь? О, я могу съесть что угодно. Да, ты быстро справился. Благодаря моим острым, как бритва, зубам. Постой, у тебя плавники, красное пузо и очень острые зубы. Я знаю, кто ты. Ты пиранья. Правильно. И как ты догадалась? Над чем ты смеешься? Попробуй угадай. Надо мной? Да. Ну почему? Потому что ты не знаешь, где я. Знаю, ты прячешься за деревом. Нет, я внутри него. Ку-ку. Что ты там делаешь? Это мой дом. Выйдешь погулять? Да.
Вау! А ты очень симпатичный. Да, у меня красивая раскраска. Отлично. Что ты нашел? Сокровище. Шучу, конечно. Я нашел подходящее место для нового дома. У тебя ничего не получится. Дерево слишком твердое. Мне нужен всего один инструмент. Мой клюв. Как это работает? Неплохо, но клювом гораздо удобней. Ну вот, видишь, все готово. Подожди, у тебя черное тельце, зеленоватые крылья, красная голова и острый клюв. Я знаю, кто ты. Ты дятел! Правильно. И как ты догадалась? Что ты делаешь? А ты угадай. Ты пришел подоить корову? Нет. Осторожней! Крылышки испачкаешь. Ты права. Уберу-ка я их. Фу! Мне нужно передвинуть эту кучу. Но как? Она слишком большая. Такая у меня работа. А, так ты мусорщик. Погрузишь ее в мусорник? Нет, конечно. Это не мусор. И я буду двигать ее по-своему. У меня на голове есть рог, который я использую вместо лопаты. Не так. Просто рог. Еще у меня есть лапы. А на лапах зубцы, как на граблях. Та-дам! Очень тяжелый шар, ты его не унесешь. Я буду его катить, я сильный. Эй, куда ты? Я отвезу этот вкусный навоз домой. Его хватит моей семье на неделю. Фу, это отвратительно. Возможно, но благодаря мне на поле снова чисто. Постой, у тебя есть крылья, панцирь, лапки и рог на носу. Я знаю, кто ты. Ты жук-навозник. Правильно. И как ты догадалась?